Алена, сегодня покажу свою спящую собачку. Храпуша ты моя. Храпуша. Такой. Эй, не кусайся, так нельзя. Вот мой хороший. Ух ты. Ау! Ух ты. Лабутан. Да ты маньяк такой, маньяк такой, маньяк, Лабутан. ушастый маньяк такой. Гигантище. Это не просто гигант, а гигантище. Ау! Мам, ну так хорошо. Кстати, меня пали. Вот какие мы. Вот какие зубки. О, какие. О, смотрите, какие у нас зубы. Какие морды. Да. Наглые морды. Наглые глазки. Ну ладно, всем пока, с вами была Алена. Подписывайтесь, комментируйте, ставьте лайк. Всем пока.